Итак, вот пружину буду называть, как это дело называется, я не знаю. Но как видно, это я снял, это новый. И давайте-ка посмотрим на разницу. Этот новый я вообще нажать не могу, как бы сильно я не старался. Ну никак не смог я ее нажать, да? Сейчас этот посмотрим. Вот. Видно разница на лицо. Поменяем. И ремень будет четко держаться, я думаю, иншаллах. Вот такие вот дела. И, конечно же, все гладко не может получаться, потому что обязательно нужно где-то как-то делать нервы, короче. Я сорвал шпильку. Сейчас покажу. Вот. Зараза. Пришлось все обратно снять. И благо, эта шпилька не была сильно затянута, поэтому могу рукой откручивать.